Хлопзяква, ефіра джигуба інформація бдиратра амши пшара. Ишаххахоей пшавапсыра ачыма зарачкы коронавирус расшых через аус бартабжарат оператив штабиный пынкыланы аусура яджу. Уяхдила вапсыра рах исчна абхера карцой татула губзирах чере асасалпи курфюре арминистра ахатарнаксра. Сегодня под председательством исполняющего обязанности президента Валерия Бганба состоялось очередное совещание Координационного штаба по защите населения от коронавируса. Участники рабочей встречи обсудили эффективность режима чрезвычайного положения, текущее состояние дел в медучреждениях, статистику обращений и сводку данных о проведенных лабораторных исследованиях на выявление коронавирусной инфекции. Подробности в репортаже Сари Кварсхелия. Беспрецедентные меры по ужесточению карантина в республике вступили в силу с 25 марта и будут действовать до 20 апреля. По словам исполняющего обязанности президента Валерия Бганба, на сегодняшний день в Абхазии нет ни одного случая заражения COVID-19. Однако необходимо дальнейшее ужесточение карантинных мер. В противном случае республику может ожидать серьезный всплеск заболевания. Введенное чрезвычайное положение и до этого введенные режимы ограничения, мы считаем, что дали свой положительный эффект. Прежде всего, практически остановилось хождение на границе, а сейчас тем более нам поможет, что и Российская Федерация на всей своей необъятной границе ввела тоже серьезные санкции. Закрытие в начале duty-free, закрытие наших рынков все-таки дало нам возможность в какой-то мере ограничить количество людей, которые собираются, будем говорить, в массовые сборы. В связи с опасностью распространения коронавирусной инфекции правительство запретило работу банкетных залов и организацию свадебных торжеств. Однако в минувшие выходные свадьбу все же сыграли. Не можем мы пока вопросы решить движения, все равно наши трассы в движении постоянном. Не можем мы пока вопросы решить свадеб, похорон. Мы объявили строгий выговор главе администрации Беслахуба. Послали начальника милиции, чтобы он взял список всех гостей. И вот сейчас будем посылать санитарные группы, чтобы просмотрели, где эти люди, что с ними и так далее. Но не можем мы рисковать жизнями наших людей. Как сообщил министр здравоохранения и социального обеспечения Томас Сахнаки, на данный момент в республике 15 аппаратов искусственной вентиляции легких. Еще 4 в ближайшее время будут доставлены в Абхазию. Также он добавил, что есть определенное количество людей, которые находятся под строгим наблюдением врачей. Это и в Сухуме, и в Гаграх, и в Гальском районе. Они все наблюдаются врачами, да. На строгом режиме самоизоляции находятся, на дому. Их состояние удовлетворительное. Валерий Бганба поручил руководителям Министерства финансов и Государственного таможенного комитета проработать возможность временного снятия ввозных налоговых обязательств с предпринимателей, поставляющих в страну продукты питания и медикаменты. Он также поручил профильным органам рекомендовать банкам Абхазии рассмотреть возможность отсрочки ежемесячных платежей по частным потребительским кредитам. Продукты питания, медикаменты, которые подпадают под таможенные пошлинные сборы, эти 3% тоже, я думаю, что если мы снимем, ничего страшного с нами не будет. Они и так НДСом не облагаются. И посмотрите по потребительским кредитам, что мы можем сделать, может, на этот период карантина как бы убрать начисление кредитов, да по тем кредитам, которые наши предприятия брали. Кто закрытый, кто работает, он должен работать и платить кредиты. Сегодня уже Нацбанк представит перечень предлагаемых мероприятий. В части, касающейся освобождения таможенной пошлины продуктовых товаров, продуктовой линейки и медицинских товаров, уже разработан таможенным комитетом проект постановления, который сегодня тоже будет представлен в Кабинет министров. Все эти решения будут незамедлительно рассмотрены. Зарплата как? По зарплату, да, при фактическом сокращении поступлений в доходную часть бюджета есть определенные сложности, но мы прогнозируем, что вся зарплата будет выплачена в срок и в полном объеме.
Валерий Бганба поручил руководителям правоохранительных структур совместно с Минздравом организовать с 31 марта дежурство медицинских бригад на всех стационарных постах по республике. Необходимо будет измерять температуру пассажирам и водителям автомобилей, передвигающимся по трассе, а также оказывать им первичную помощь. Сария Гварацхеля, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. В целях недопущения негативных последствий в период действия чрезвычайного положения сегодня генеральный прокурор Абхазии подписал распоряжение, согласно которому при взаимодействии с МВД, санитарно-эпидемиологической службой и МЧС необходимо обеспечить своевременное применение всего комплекса мер прокурорского реагирования, таких как внесение протестов, представлений, предостережений, а также возбуждение дел об административных правонарушениях. В рамках исполнения данного распоряжения прокуратурой города Сухум уже внесены 3 предостережения владельцам обрядовых залов с целью недопущения нарушения законодательства. Апсна ахадайна пунцаквана загзо Валерий Бганба и Дца Кацарала начима зарачка коронавируса чагылара за координация штаб далацоп ялху апсна ахадай хатыпуэ Бадра Гунба. Яра штабайла турачтых телеканал Яйт за интервью акнадала сва 2000 гылаза зааща. Убаске хатула хавапсыра рахабхира гайзейт. Артамской такцаны Ахунткара кош покаржими посудачка чимузера ишевдуроевша медицина ганахила и ху ахунткара коги дарир цудую порядок чимузера чагалара аяйра усахна ахура пастот хаважлар рышка излал шола брехуткар ирдеркало уснак затка якно порц излал шола дра хатар гобзира из хоцраз жре хабатшари тбатшари из хоцна алкой анхарцаз арезцара ехеот из бхозцара дзм убрезхан излал шола абриацклбшра уси захуру агирх яхунткарин гзоуско еха Апсныға амыштыра чүкчімізірі ұпремекен алтышпепзе көму сгуяны год хаззик хайцқыраны абре ус хахазгылыр ахунткарышқа яхмышрыт балшарахаму ұпрезіған шхошвацклып шагубзиран цвешвита шрызхоц шуот шватынхаца шрызхоцны шачайхырка. Хатулава апсыра инфекция чмазара коронавирус рацвехчера за апсна айхабура хойфкором завявибич байнаркнам хатуладжа а карантин аларгалый. Убрейна мадана хатуладжа грусура анкылу покрыфар такой акахважер такой аджирмык якой аварача рейзар татыпко зиге. Ину кодзум хаважлара транспорт хаусрудзум ачырпш сырып салонка а культура туи спорт усмепгатка мап рыцку. Убриан русура яцырцуй дзыда психука маусбар такой баски хафат птир таква. Арага язгуата туп хойфкырам за вивибич байнаркна стандарт кой ахар хорай техника тхылапшир за хунткара туйлака хафат баалыз иртат ткянква рышка атца шыганацыз хымпыда дезинфекция разузарц акассаква авитринаква ашкурымаква уха аткян юнысха югва мыругаква азыге. Убаске айлак атца кацарала аткян курча ахкурыц сара хылапшы азухойт. Нартапкараква яхинзарук нукугвартун яха айлака хатарнак цвяхтыхрат огупей. Акалакянус хаус уат ткян прима хагуатра курсиеджо рапхет пихит аху чаю налалаки разнак инапква а дезинфекция hazыруит. Уядаги амтала парахирфю тыпача харыскира кушымё пыргыло рхойт ткяна усуйча. А хазепшрозе тыпа ниртиуа хатавар корыхква. Рис какой обычный, круглый, 50 рублей. Пропаренный 55 рублей. Это 45 рублей, длиннозерный. Ах куртагыла зааща гуартуна а стандарт куя ахархури а техника тхыла пшрезы ахунткарат белагы апснайныз гыты ускур министра ятнагва азартыша гыры а экономика ашке ура курчагылара за усуа аусбарты хатарнакча. Дараравя курыла ткян примача артамшкурзы халыц курвагача матки маткатсцан ахая язык ну ахопшвазар ах кошыга сигоп. Хапяла хахопшвет ахко зепшро. خمس رابخ حقا يواحد يتأخوكوا نسي خاتبيالا نس شز بسخز أخوكوا هجي حبوم شقة سيخو بمكانه در عبش ما تشوسخن شرح زال برا كروبا نس غريشكا بقامات ياس يتا جرخ نس جيت بيأخوكوا شقة سيان خنيخو.
Ахәқәа рыдагьы агәаҭаҩцәа ирыцклаԥшуан адәқьан примаҿы аалыҵ бзиара зеиԥшроу. Убас иалыркааит акык-ҩбак зыҿҳәара иахыԥахьоу афатәқәа. Урҭ зегьы афатә ҭирҭаҟынтәи иқәган. Адәқьан примаҿы аинспекторцәа агәаҭарақәа шымҩаԥыргоз ироуит аинформациа џьармыкьа маҷыҟны аалыҵ ахә иацҵаны ишырҭиуа атәы. Аҭыԥахь инеиз агәаҭаҩцәа иаразнак иалыркааз иреиуоуп афатәқәа рыҵаҟа ишахәҭоу еиԥш рыхқәа шанымыз. Жалуются, что у вас рост цен на продукты питания произошел, на овощи, на фрукты. Я вообще Шепсо, картошка. 50 рублей, я 40 взяла. А где вы закупаете? На рынке взяла. А накладные есть у вас какие-то, чтобы Да, мы удостоверились? ничего нету, а ты на чахку. А морковка шепсо. Рызыки. А ценник замами. Вы 50 хаш это хабржавью даиршка, а я ж здорово до ценник. А я схозала, ну сейчас и буду. А я ценник пама заробку пяхко. А продукция уже карантина анец. А бас яртни в зарбаладан зиги хвя зароб. Агәаҭаҩцәа аҭыҩҩы илырҭаз абжьгарақәа инарықәыршәаны афатәқәа рыҵаҟа ахәқәа анылҵараны дыҟан. Убасгьы илҭиуа аалыҵ зегьы хҩазарц шахәҭоу аинспекторцәа даҽазныкгьы илгәаладыршәеит. Адезинфекциа ганахьала џьармыкьа маҷҳәа иахьашьҭоу аҭыԥаҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргылоит шьыжьлеи хәылбыҽхали. Хҩык, ԥшьҩык, хәҩык, ну жәаҩык иааиатәу ҳацәгьадаӡа. Имаҷуп зынӡа. Иааиуагьы бжеиҳарҩык амаскақәа рхоуп, изхамгьоуп, аха бжьҩык ирхоуп. Ашқәа ҳрыцқьоит, апол хлоркала иҳаӡәӡәоит. Каждая минута уаткахәыла пара скыҵԥхьаӡа уаткала снапы срыцқьоит. Ирацәаны зыхәқәа шьҭызхуа адәқьанқәа рыԥшәмацәа агәаҭаҩцәа ирабжьыргоит иахьынӡауала рыхқәа шьҭырымхларц. Убасгьы агәаҭаҩцәа иҟарҵо абжьгарақәа иреиуоуп ахәыцәа рыбжьара метрак еиҵамкәа ирыбжьазарц, насгьы аҭыҩцәа асабрадақәа рҿазарц шаҭаху. Убасгьы адезинфекциа аҟаҵара шыбжьамыжьлатәу. Арҭ аԥҟарақәа мап рцәызкуа адәқьанқәа ҳаркра рықәшәалоит. Анаҩс ҳдәықәлеит адәқьан милица ашҟа. Агәаҭаҩцәа ироуаз адырақәа рыла уаҟа аус зуа Узбекистан атәылауаа асабрадақәа рҿамкәа иныҟәоит. Аха иаҳбаз зынӡа даҽа ҭагылазаашьоуп. Ус иақәшәо мамзаргьы ииашан ирхазу ҳаздырам, аха аилагара ҳәа акагьы ыҟамызт. Адәқьанкар милица иахәҭоу аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәоит. Зныкала адәқьан ахь ааҩык иреиҳамкәа ауаа ҩнарҵаӡом. Аҭыҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп. Иаҭаххацыԥхьаӡа рҭыԥқәа дрыцқьоит. Убасгьы аахәаҩ дыҩналацыԥхьаӡа инапқәа адезинфекциа азыруеит. Мы каждые полчаса протираем весь зал, также убираем отделы гастрономии в первую очередь, так как продукты открыты. Население соблюдает меры предосторожности, многие в перчатках, в масках. Многие боятся того, что происходит сейчас в Российской Федерации. И дай бог, чтобы это не произошло у нас. Мы очень стараемся. На самом деле мы поддерживаем идеальную чистоту в магазине. Мы можем запустить вас в те же самые наши холодильники, и вы увидите, что там все идеально. Идеально соблюдена мера предосторожности, и мы очень стараемся. Адәқьан аҩныҵҟа ахәыцәа рыбжьара метрак ҩ-метрак рыбжьазар, адәахьы агәаран иқәгыло ауаа аԥҟарақәа еиларгоит. Зынӡа изааигәаны игылоуп. Адәқьан аԥшәмацәа ирарҳәалоит, аха лҵшәада иаанхоит рабжьгарақәа. Уи аҭагылазаашьа ала адәқьан аҩныҵҟа аусзуҩцәа рҳәатәы иаҳа ихарҵоит. Мамзар узааз афатә аамхакәа аҩныҟа уцар ҳалшоит. Налаџ Хинџьариԥҳа, Ильдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиҭашәгәала ҳаршәоит ҳтәыла шеиҿкаа акоронавирус аанкыларазы уахгьы ҽынгьы зусура ҳәа ақәызҵо ацәаҳәарацәа змоу аҭел аномер. Уи уажәы ишәбарҭоуп шәекранқәа рҿы. Аҭел 0-0. Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭаҿы ҩышәҩык рҭыԥ рмазеины иҟоуп. Даҽазныкгьы иазгәаҳҭоит ачымазараҿкы акоронавирус иахьазы Аԥсны џьаргьы ишаарԥшым. Убас шакәгьы агәабзиарахьчара министрра агәҽанызаарак аҳасабала араионтә хәышәтәырҭақәа рмазеины ирымоуп. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа рхы иадырхәаша медицинатә маҭәашьарқәа рыла еиқәыршәоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҩныҵҟа анеира азин рмоуит аинфекциатә ҟәша адезинфекциа ахьазуз иахҟьаны. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа амедиаҳәшьа Хада ия Барзаниаԥҳа иаҳзеит лҳәеит ахәышәтәырҭаҿы иахьатәи аамҭазы ачымазараҿкы аҿагыларазы аусура шымҩаԥысуатәы. Иахьатәи аамҭазы
بجيك أيوك أرنز аппарат يجحكو حمو باش يحزارجي تبليتس كوا جاجرا أو أجيش سحكوت حوت رهيت ود إخا يايد جاجرا عند بليتسشن إخا حرا وسحوت يشتخزرها Магиазачка чимазаразмо. ما بياد زمي حمد زم يزباندا تحزيشتن قلت كراش مزرع حينصنا يتسن حبشن يقط يروقت أجار يهامو وسوتشكو بزيني هامو برزق يريقوب ديليني فرجنا ناس يعني خيط وصحوت رحيد أتزوبري كرحاخ ومحشكوم محدزك ورزقي يدكلنا يا براحقو ديليني فرجنا ينقي تزوم أتفسرجي تزول طبج دايوت حزقي حمازيوب هيدكلوت شخصك تشرزيهن يشم ماسك كورونا. رزقي ححشة вот شلاح تخوار колпак عمل форма هنس форма بري имачни защитную بري имачни хамуп макианагис нас хчах всаход. Сегодня в Министерстве здравоохранения состоялось совещание с участием главных врачей лечебных учреждений республики, где были обсуждены вопросы исполнения распоряжения об организации госпиталя на базе Гудаутской ЦРБ, а также ситуация с первичным приемом больных на местах и их маршрутизацией. Мы должны следовать строго и четко в соответствии с распоряжениями и указами. Никаких вольностей здесь быть не может. Я хочу так, он хочет так, значит, такие моменты должны быть исключены. У нас введено чрезвычайное положение. Распоряжение штаба, его руководства являются обязательным к исполнению. Вот это мы все должны понять. Надо оставить в стороне разного рода непонимания или каких-то там, я не знаю, моменты, которые могут нам препятствовать в нашей совместной работе. Мы должны объединиться, объединить все свои усилия всего медицинского сообщества для того, чтобы эффективно бороться с этим недугом. Сегодня же состоялся тренинг для медиков, на котором были отработаны первые действия врачей при поступлении больных с подозрением на коронавирус. Чтобы обезопасить себя от инфицирования, доктора должны быть полностью защищены. Костюмы биозащиты в Абхазии есть. Осталось научиться их правильно надевать, не оставив ни одного зазора для проникновения инфекции. И самое главное, правильно снимать, чтобы не заразиться вирусом, попавшим на поверхность защитного костюма. А он считает, что у него коронавирус. Вот он прорвался к вам. Вы его посмотрели, там ангина или отит. Выписали назначение, отправили домой. Если там подозрение на коронавирусную инфекцию, есть соответствующая симптоматика, есть эпиданамнез, вы его никуда своим ходом не отправляете. Вы вызываете перевозку. На скорой сформировано 3 бригады, которые будут выезжать на соответствующие вызова и которые будут перевозить вот этих больных по требованию врача. Напоминаем, что в Абхазии заработал единый многоканальный номер контактного центра Минздрава. Теперь, набрав с мобильного телефона 0303, можно получить консультацию медиков о профилактике и лечении коронавирусной инфекции COVID-19. Для абонентов, звонящих с городских номеров, также будет работать многоканальный телефон. Его номер +7 940 789 03 03. Оперативный штаб по защите населения Республики Абхазия от коронавируса информирует, что за последние 3 суток государственную границу с Грузией не пересекал ни один человек. Граница закрыта на карантин. При этом штаб в очередной раз обращается к гражданам Абхазии с просьбой ориентироваться только на достоверную информацию из официальных источников. Ранее в грузинских СМИ и социальных сетях появилась информация о том, что якобы из Абхазии в Грузию переведена женщина с симптомами коронавируса COVID-19. Эту информацию не подтвердили в оперативном штабе по защите населения от коронавируса и в службе госбезопасности Абхазии.
На специальный счет благотворительного фонда «Мы вместе», созданный для оказания помощи в борьбе с коронавирусной инфекцией, поступило 15 миллионов рублей. Все собранные средства будут расходоваться на приобретение необходимых лекарственных препаратов и медицинских изделий только по решению Межведомственного штаба по защите населения от коронавируса. Один из подопечных Республиканского реабилитационного центра, расположенного в Гагре, выложил в сеть видеоролик, в котором сообщил, что в связи с объявленным в стране карантином весь персонал учреждения распущен, и пациенты центра остались без внимания медиков. Он отметил, что ветераны также обеспокоены новостью о том, что в случае распространения в стране коронавируса здание центра будет переоборудовано под госпиталь для больных с COVID-19. В ситуации попытались разобраться наши корреспонденты. Репортаж Амелии Бисмарк. 25 марта главврач Республиканского реабилитационного центра инвалидов озвучил распоряжение. Он сообщил, что на время карантина весь медперсонал будет распущен домой. Получается, с того момента инвалиды находились в здании одни. Здесь не было даже одной медсестры. Как они ухаживали за собой сами и с какими проблемами успели столкнуться за последнюю неделю? Наша съемочная группа приехала из Сухума, чтобы услышать все стороны конфликта. К моменту нашего приезда в кабинете главного врача Валерия Авицба начиналось совещание. Мы стали свидетелями того, как коллектив РРЦ почти в полном составе проследовал по коридору, чтобы присоединиться к рабочей встрече. Тем временем в холле на втором этаже собрались пациенты учреждения, которые бурно обсуждали сложившуюся ситуацию. Тот самый Инвер Рубаев, который выложил в сеть ролик с тревожным сообщением, согласился дать нам интервью. 4,5 дня назад пришел главврач реабилитационного центра и собрал нас здесь в холле. И, вы знаете, объявил по решению Кабинета министров, Минздрава, из здания реабилитационного центра в случае заболевания коронавирусом будут их здесь расселять, блокировать их здесь, а нас всех выписать отсюда, только куда неизвестно, куда. Зачем и почему. Здесь находятся инвалиды. Во-первых, помимо лежачих, есть такие инвалиды, которым некуда идти. Я лично нахожусь с 2004 года здесь. С 2004 года, то есть без кола, без двора, без родины, без флага. Естественно, я нахожусь здесь. Заодно я работаю здесь же в ассоциации волонтером. Всего в центре постоянно находится 27 пациентов. После данного распоряжения некоторые из них были вынуждены уехать по домам. А те, кому некуда идти, остались. Среди них и такие, кто не может самостоятельно ходить. В то время как медперсонал полностью покинул реабилитационный центр, ухаживать за товарищами и готовить им еду взялась одна из подопечных центра. Как рассказывает Нана Акаба, с продуктами помогали активисты из Ассоциации инвалидов. Ребята все сказали: все, мы здесь остаемся, никуда не уходим, потому что поддержать надо. У нас есть даже человек 5, которые у нас и добровольцы, в том числе и наши, которые не имеют ни жилья, ничего. Поэтому я сейчас как могла их оставить и уйти? На войне как на войне, понимаете? Но здесь укол сделать, приготовить, и ради бога. Отсутствие медиков на месте или перспектива оказаться под одной крышей с больными коронавирусом, что из вышесказанного послужило основной предпосылкой для конфликта, сразу понять сложно. Чтобы поговорить с ветеранами и разобраться в ситуации, в Гагру приехал депутат парламента Беслан Смыр. Закрыли, 4 дня мы находились без единого медика. Сейчас мы будем разбираться. Я для этого, чтобы разобраться со всеми. Да. Главврач РРЦ подтвердил, что озвучивал подобное распоряжение, в котором сообщил пациентам, что все медики уходят на карантин. Собрал их всех и сказал: товарищи, мы не работаем на экстренную службу. Мы работаем, мы плановые. То есть плановые попадают нам на реабилитацию в течение 30-45 дней, проходят курсы реабилитации, потом выходят, выезжают. Естественно, это не новое, это на самом деле так. И это уже с момента открытия мы так и проводили. Я сказал им: дорогие мои, мы вас, если вы не хотите уходить, не уходите. Вам некуда, не уходите. Но при этом, запомните, медперсонала не будет. В свою очередь, сотрудники реабилитационного центра сказали, что не вышли на работу лишь потому, что подчинялись приказу начальства. Здесь 27 лет, все наши девочки. Ни один день мы не испугались. Ни пули, в которые нас стреляли, и врачей, и медиков. Не те, которые, правда. Мы здесь и корь была, и туберкулез был. Мы ни один день не испугались. Чесотка. У нас все здесь было. Мы с ними с первых дней работаем. Я одна из первых, все мы одни из первых. Не надо так уж. Мы придем по первому зову, когда нам сказал сидеть дома,
И вы военно обязаны, с первого дня вы придете, когда вы будете нужны. Мы сидим все на телефоне, нас вызовут, мы придем. На наш вопрос, почему на период карантина в здании не было организовано дежурство медиков, главврач привел свои доводы. Валерий Авицбо подчеркнул, что не может возложить на кого-либо из сотрудников полную ответственность за происходящее в центре. Это в первую очередь касается сотрудников молодого возраста. Чтобы она была здесь ночью одна, поймите просто, она не будет с ними дежурить. Это когда работал в нормальных условиях, это другое дело. И не могу я оставить младших тоже. Не могу. Почему? Потому что как я оставлю их? Они сказали, нам не нужен медперсонал. Вообще нам не нужен никто. Почему они сегодня об этом не сказали, я не знаю. Они прямо мне заявили. Нам не нужен никто. Мы сами сможем себя обслужить. Валерий Авицбо рассказал, что не все пациенты центра находятся здесь по назначению. Некоторые могли бы быть дома, но их больше устраивает пребывание в стационаре. Вот этих людей, которые здесь залежались в течение 8-10 лет, вот они как раз и делают всю эту погоду. Потому что они поняли, что здесь могут жить. На полном обеспечении, кормят 3 раза. Медицинская услуга по их желанию только. Что касается информации относительно организации на базе РРЦ специального центра для больных коронавирусом, то поговорить на эту тему с пациентами была делегирована специалист оперативного штаба по борьбе с COVID-19 Саида Делба. Вопрос о том, чтобы выселить или закрыть РРЦ, вопрос не стоял. О чем-то выселении. Вопрос стоял о том, чтобы в РРЦ, как и во всех лечебных учреждениях, зарезервировали койки в случае необходимости размещения пациентов не тяжелых, потому что здесь нет таких условий. По словам депутата Народного собрания, прибывшего в РРЦ, подобная ситуация была предсказуемой. В первую очередь связана она с тем, что ветеранам уделяется мало внимания. Эта ситуация давно назревала, потому что к ним сегодня, вот в данной ситуации, должно не подошли. Никто не будет их выселять, потому что сегодня они являются нашими ветеранами войны и инвалидами. В любой ситуации они останутся здесь. Мы будем за ними смотреть. Мы будем их оберегать. И никому не позволим их обижать. Сейчас мы разбираемся, почему так получилось, что ни одна медсестра не остается. Сейчас будем разбираться отдельно, уже сядем, поговорим. Понять пациентов реабилитационного центра можно, ведь в период, когда весь мир борется с пандемией, никого не может радовать мысль о том, что в их доме, коим является для ветеранов РРЦ, откроют палаты для больных с опасной инфекцией. К сожалению, коронавирус – это общая проблема. И если так случится, что в Абхазии начнется эпидемия, то переоборудовать под госпитали придется не только этот реабилитационный центр, но и большинство других крупных объектов. А сейчас самое главное, на чем стоит сосредоточиться – это меры предосторожности, к соблюдению которых стоит серьезно подойти и пациентам РРЦ. Амелия Бисмарк, Алексей Быструков, Абхазское телевидение. Начальник госуправления по энергетике, транспорту и связи Рабистан Габлия подписал приказ, согласно которому руководителям организации и индивидуальным предпринимателям, осуществляющим таксомоторные перевозки пассажиров, запрещено выезжать на линию без средств индивидуальной защиты, масок и превышать тарифы по перевозкам пассажиров, утвержденные по состоянию на 1 марта 2020 года. В случае превышения тарифов будут применять меры, предусмотренные законодательством в сфере лицензирования деятельности по осуществлению таксомоторных перевозок. Подробно с текстом приказа можно ознакомиться на сайте организации. С сегодняшнего дня временно прекращено курсирование пассажирского поезда Москва-Сухум. Об этом сообщает пресс-служба УАО РЖД, ссылаясь на распоряжение правительства России, которое было издано в целях предупреждения распространения новой коронавирусной инфекции. Как говорится в сообщении, отменяются все рейсы этого поезда с 30 марта из Москвы и с 1 апреля из Сухума. О возобновлении движения будет объявлено дополнительно. Неиспользованные проездные документы в отмененные поезда можно будет вернуть без взимания дополнительных плат и сборов. В случае невозможности вернуть билеты до отправления поезда в течение полугода пассажиры могут сдать их в претензионном порядке. За возвратом денежных средств пассажирам необходимо обращаться в любую железнодорожную кассу на территории государства, где был приобретен билет. Электронные проездные документы пассажиры могут сдать с помощью веб-ресурсов, через которые они были оформлены.
Между тем, в России за сутки зарегистрировано 302 новых случая заражения коронавирусной инфекцией. Общее число заболевших в стране составляет 1836. Выздоровели 66 пациентов, 9 человек скончались. Больше всего зараженных в Москве 1226. Случаи заражения коронавирусной инфекцией выявлены в 71 регионе страны. Статистика заболеваемости на юге России на сегодняшний день выглядит следующим образом. Краснодарский край – 17 случаев заражения, Чеченская республика – 9 случаев, Кабардино-Балкария – 6, Ставропольский край – 6, Республика Адыгея – 4, Дагестан – 4, Ростовская область – 2. К другим новостям. Прокуратурой города Сухум утверждено обвинительное заключение и направлено на рассмотрение в Сухумский городской суд в отношении Лакирбая Тенгиза Мурмановича, который вместе со своим сообщником Гулия Омари Гивиевичем обвиняется в хищении чужого имущества путем незаконного проникновения в жилище. Кроме того, Лакирбая также предъявлено обвинение по 3 эпизодам незаконного приобретения и хранения огнестрельного оружия и по 2 эпизодам незаконного приобретения и хранения наркотических средств. В отношении обоих фигурантов дело в качестве меры пресечения избрано заключение под стражу. Кассационная коллегия по уголовным делам Верховного суда Абхазии признала обоснованной и законной кассационную жалобу адвоката Мизана Зухба, сообщается на сайте Верховного суда. Адвокат аргументировал необходимость отмены постановления столичного суда об аресте Мизана Зухба отсутствием оснований, предусмотренных законом для задержания и последующего его ареста, а также не предоставлением органам расследования в суд доказательств причастности к инкриминируемому Зухба деянию, посягательстве на жизнь сотрудника правоохранительного органа. Согласно оглашенному определению кассационной коллегии, постановление Сухумского городского суда об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу в отношении Зухба Мизана Мирановича отменено и вынесено новое определение, которым отказано в удовлетворении ходатайства органа расследования об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу в отношении Мизана Зухба, и последний освобожден из-под стражи. Решение кассационной коллегии Верховного суда Генеральная прокуратура Абхазии считает незаконным и необоснованным. Об этом говорится в заявлении Генпрокуратуры, опубликованном на сайте ведомства. Данное незаконное и необоснованное решение является не единичным. Ранее 4 марта 2020 года в рамках расследования резонансных дел коррупционной направленности из-под стражи были освобождены полковник милиции Квацба, а также бывший генеральный директор госкомпании Абхазтоп Авицба. Считаем, что такого рода решения, при которых обвиняемые в тяжких и особо тяжких преступлениях лица в период расследования находятся на свободе, парализуют работу органа предварительного расследования по сбору доказательств и установлению истины по делу. Находясь на свободе, указанные лица могут скрыться, имеют возможность согласовывать свои показания с соучастниками преступления, уничтожать вещественные доказательства по делу и иным способом воспрепятствовать расследованию уголовных дел, отмечается в частности в тексте заявления. Генеральная прокуратура Абхазии обжалует решение кассационной коллегии Верховного суда в Президиум Верховного суда Абхазии. إن حقزويت حتجم تبشيني في خباشك سات شرطة جلاس يبستازا ردال تيتا ليتراتورة تسا فيلология تساردرة كور кандидат تساردرة شبسات بزاوسي نحسب شاورد نخبط بيعود زرزنا شو أبسنا أشقوي تفريد جلا على خلا أفلكلاриста критика واجلاراتوسي Владимира Агрба. Ярасский في خنيفيجاشك سيناركن درميد глей يخد схуап соцарат института تساردرة توسي يحبس وسيوان يوسم تكو رزقن حطولا هارجياري تساردرة روس خقنا ينالوكاشا خطارنаксва. Владимир Агрбадрееван хапсу жлар милат хакуитрат параяла хозха интеллигенция. Ярубас дервацкун жлар форум айчка раджиба адас балас хамилатр хатарнакша. Владимир Агрба и псы жайчка раза атула хадайна подзакона загзой кцарала япцопа хюнткарат комиссия. Уяхан паюст хацопа цара министр от гурка коба апсы жагалойт амшапым за юбарза яшт хакытан. Убаски яхай хауит угу ялсша дырша жабшк ханюхюхюх шуксат шартагалазебстаза арадалцы тапсна адукацвар палата хантаюя Иван Зарандия. Иван Чанты паски ханюхюхюв сарзадалги Красноярский университет. Один дырат факультет скифю ханюхюхюв шуксарза апсна адукацва арколлегия хидрадырклайтанаюс скифю пчинюхюхюха шуксайнаркна яхеважранза адукацвар палата хантаюс Авус Иван.
А информация дыратара амшикшара аштахи фюдагалу тишьяшует свой эфирала ачима зарачка коронавируса тема яску айцужара. Яра няла хупа коронавируса джагылара за оператив штаб хатарнакча. Хтажим тахарукшим тасфюзадзирам шипшахо. حواجات في زلارة حوالا وضرب صنيخ يعطنك وخلنا عشيجانا وخلو تقالي وتوخلنا بشبا جبا جنا جبا جوخ برادو سيب خارخ وتمشن زقاندرا جويزا градус سقو. Обряла информация Бдыра Трамши Шара Харукшоп. Она есть хайк Шурагонза.